Всем привет, ребят! Сегодня я хотел бы поговорить о Rene 75, о топе сегодняшних дней. Вот он у меня в такой расцветочке. У меня есть Keychron Q1 Max, который дороже, по сути, в 2 раза от Rene. Официально. Она мне нравится в 2 раза меньше, чем Rene. Да, это так. Вернемся к ней попозже. У меня есть Sidu 85. Она и то лучше, чем Keychron. Смотрите. Она стоит 200 евро официально. Rene стоит 100 официально. Но у меня Pro-версия, она немного подороже. Упустим. Sidu у меня обошлась, по-моему, 120. 200. Пускай будет 120 евро. Но, по ощущениям, это на 200. Это на 80. А вот Sidu что-то между. Я не знаю, как так получилось, что клавиатура за 200 евро может так плохо звучать. Отделка металла в том числе. Плоховато. Я считаю, плоховато. То есть она мне приехала с дефектом здесь. Пускай это на днище, это не видно, но тем не менее. Мне было неприятно. Так, конечно, визуально вроде бы ничего. Все хорошо. В целом. Sidu я, конечно, получил в классическом таком ретро-стиле. Но хотелось каких-то изменений. Я, значит, снял переднюю часть, покрасил в белый цвет. Потом у меня появилась она. Я поставил сюда Стоебис V2 стабилизатора. Это, конечно, улучшило ситуацию. Но это все равно, это не на 200 евро. Во всех клавиатурах я поменял свечи. Здесь у меня стоят VS Marandi. Здесь у меня стоят Vertex V1 в Rene. Здесь у меня стоят Gateron Milky Yellow Pro. И что по итогу получилось? Эта клавиатура вышла кремовая. Хорошо. В принципе, я сначала хотел кремовую. Потом мне захотелось смузи. Я хотел сделать ее на Keychron, но мне ни хрена не вышло. База просто не поддается такому звуку. То есть я сюда вставлял 4 разных свитча. Игрался с шумоизоляцией, ничего не вышло. Но потом на самом тесте все услышите. Все сравним. Но что касается Rene. Почему она все-таки для меня имба? Ну, потому что с коробки вы получаете, по сути, идеал. Когда я ее получил, это было буквально несколько часов назад, мои ощущения были отличные. У меня не было никаких разочарований по сравнению с этой клавиатурой. Мне понравились тут стабилизаторы в стоке. Отлично. Свечи, конечно, да. Свечи я поменял сразу. Я их еле достал. Мне даже получилось просто разобрать пулерами. Это была катастрофа. Ну ничего, я поменял. Я сложил в коробочку и забыл. Корпус мне больше здесь понравился, чем на тех 2 клавиатурах. По аккумулятору. В принципе, у меня никаких проблем не было. Ни с одной клавиатурой. Здесь все хорошо держит. Подождите. Я использую клавиатуру без подсветки. Допустим, тут в Rene у меня, поскольку установлены свечи Vertex V1, они не пропускают свет. Там просто тупо нету окошечка, по сути. Здесь в Marandi, конечно, да.
Но покупать свечи чисто для подсветки. Покажу лайфхак. Как достать кейкап с свечей Маранди. Готово. Знаете почему? Потому что они херово смазаны. Так значит, что касается аккумуляторов. Здесь в сумме 7000 мАч. Здесь 4. Всюду, по-моему, тоже что-то около того. Вроде 4. Так вот, все без подсветки держат идеально. То есть, по сути, я их просто заряжал. Ну, просто, скажем так, вот у меня провод на столе. Я подключил. Когда захотел, снял. Может, через полчаса. Может, вообще даже не заряжаю как-то. То есть, я даже не знаю, как клавиатура уведомляет о том, что у нее низкий процент аккумулятора. Потому что я просто пользовался клавиатурой, да и все, и не напрягался с этими аккумуляторами, поскольку я использовал без подсветки. Конечно, если включить подсветку, то, наверное, да, высветится быстро. Понятно, варенье 7000, я думаю, будет долго держать, и с подсветкой в том числе. Опять же, повторюсь, у меня Vertex V1, эти свечи без окошечка для диодов, поэтому светить она будет очень-очень слабенько. Там буквально немножко будет просвечивать через маленькое отверстие в свече. Ну, в общем, проще ее выключить просто и все. По поводу кейкапа из коробки. Сиду были хорошие, толстые кепки. Но ретро-стиль, он мне быстро надоел. Здесь кепки получше, чем, например, в Сиду, как по мне. Но это исключительно из-за формы. То есть я везде люблю как бы чей профиль, но здесь мне стандарты понравились прям под пальцы, вот прям под печать. Ну, даже можно под это, в принципе, подумать, да. Опять смотря, что выбирать. Сюда поставил в Рейне тоже черри профиль. Это уже паленые GMK, но они, во-первых, выглядят очень правдоподобно. Ощущается очень хорошо. Печать четко. И по заливке вообще никаких минусов не увидел.
В общем, ребят, я буду надеяться, вы, по крайней мере, почувствовали разницу между этими клавиатурами. Я думаю, вы почувствовали, что все-таки эта клавиатура не стоит своих денег. То есть это видео по большей части не про то, какая Рей хорошая за свои деньги, а про то, как Кейхром за свои деньги ужасен. К сожалению, это так. Сиду что-то между ними пойдет. Хорошо, там можно по сути больше кастомизировать, чем любые из этих клавиатур, поскольку в корпусе больше места для какой-то шумоизоляции, скажем так. То есть эти корпуса немного менее вместительны. Кейхром так вообще, скажем так. Так что для меня все-таки Рей это топ-1. Сиду номер 2 и Кейхром номер 3. Я думаю, вы в саунд-тесте это заметили. В принципе, какие-то нарезочки по клавиатуре Рей, да, и немного у остальных я могу сейчас прямо вставить, как они выглядят. Пожалуйста. Ребята, это по сути мое первое видео вообще на YouTube. Хотел просто поделиться мнением о том, что есть клавиатуры, которые стоят действительно дорого. Ясно, есть и дороже, чем Кейхром, это ясное дело. И что хочу сказать, оно того не стоит. То есть клавиатура почти в 2 раза дешевле, звучит в 2 раза дороже. Вот. Делайте выводы сами. Рей я не могу сравнить там с Bridge, с Yunzi и так далее. Они там по-своему хороши. Меня тут подкупает, что тут 7000 мАч. Выглядит хорошо, звучит хорошо. Так что мой вывод, если задумаетесь о покупке Рей, конечно, ее брать. Если она не супер оверпрайснута из-за того, что она, ну, по крайней мере, в Европе в дефиците, скажем так. Но, опять же, 150-160 евро еще можно брать. Дороже либо подождать, либо просто посмотреть на конкурентов. VGN, Bridge и так далее. Если ее можно выудить там подешевле, то там можно их брать. Ну, а на этом я, в принципе, буду заканчивать. Если что-то, какие-то вопросы, или хотите, чтобы я там конкретнее что-то про нее снял, не знаю, там, может быть, поменял на POM Plate, который у меня есть, я тоже заказывал, посмотреть, как она будет звучать, или вообще разобрать ее, посмотреть, что там, как для кого-то, потому что на русскоязычном YouTube, к сожалению, видео про нее не очень много. Понятно, я не профессионально там что-то сниму, но хотя бы, в принципе, для обычных людей, скажем так, потребителей, чтобы что-то было понятно, да, в принципе, могу снять. Это, вы там, скажем, напишите в комментарии, я замечу и что-нибудь придумаем. Но, опять же, тоже, честно, для одного человека делать, допустим, не знаю, посмотрим, может, соберется больше желающих. Ну, вы, если что, пишите, можете поставить лайк, если хоть что-то зашло в этом ролике. Спасибо, ребят, за просмотр. Всем пока.